Ребята, приветствую вас! Меня зовут Ева Лехцер, вы на моем канале, и для вас я снимаю ваш таро-прогноз на декабрь 2022 года. Год у нас уже завершается, подходит к концу, поэтому мы будем анализировать, с чем вы завершите этот год, ну и по сути, с чем вы будете входить в год наступающий. Работаю я сегодня с колодами Таро Аркания, а также Ленорман Золотой Нити. Вы настроитесь на расклад и проанализируем с вами все сферы жизни. Общие энергии. Что вас ожидает в плане работы, финансов, здоровья, личной жизни и совет от карт. Так, арканы перед вами. Надеюсь, они вам хорошо видны. Мы с вами приступаем. Общие энергии месяца у вас ложится здесь аркан «Справедливость», ну или он же карта правосудия, как многие привыкли. Аркан, который указывает всегда на ситуацию и взаимодействие с окружающим миром, социумом по принципу «что посеешь, что пожнешь». Поэтому здесь вы можете слышать отголоски, ну, назову это так, кармы. То есть это вам воздастся за что-то. То есть если вы жили, по сути, праведной жизнью, помогали кому-либо, занимались вопросами благотворительности, жили по совести, то есть, соответственно, вам придет какая-то отдача. Это в первую очередь вам помощь, это вам содействие, это решение каких-то острых наболевших вопросов, кармических ситуаций. Если где-то, говорю, накосячили, соответственно, может здесь идти обратная ситуация. То есть у вас что-то может срываться, какие-то дела, какие-то начинания. В принципе, может быть, какие-то проблемы с документами, потому что сам по себе аркан правосудия у нас всегда указывает на вопросы оформления, переоформления, получения справок, лицензий, документов, восстановления документов, контракты, договора, какие-либо соглашения. Причем здесь по правосудию у нас могут идти как подписание новых каких-то договоров, так и расторжение договоров, браков, чего угодно. То есть, как правило, это взаимодействие с органами юридических каких-то инстанций, налоговых инстанций, обращение к адвокатам, нотариусам, либо к юристам. Мы сейчас посмотрим, в какой именно нише у вас будет отыгрываться данный аркан. Если здесь смотреть, у вас, видите, правосудие и дурак. Но это в первую очередь тематика каких-либо новых начинаний. Для кого-то это, безусловно, могут быть вопросы, связанные с опекунством, усыновлением. А для многих это просто, знаете, как получение лицензий, справок, пакета документов на новое дело, или вы идете там на работу. То есть здесь еще проходить экзамены и подтверждать какие-либо знания, которые для вас являются новыми, будь то языковые курсы, или, может, вы сдаете на какую-то специальность экзамен. То есть это как новый жизненный этап. Поэтому ситуация для вас здесь крайне важна и значима. Если смотреть вопросы работы и реализации, у вас здесь ложится аркан сила. Вы посмотрите, у вас прям старший аркан за арканом. То здесь ситуация, которая говорит, что вам все по силам. Да, нужно будет приложить больше стремления, стараний, дисциплины, но это вам окупится старицей. Если мы будем анализировать ситуацию для тех, кто у нас на текущей ситуации не работает, то, как вы видите, у нас здесь ложится король дождя, король воды, король реки, каждый называет по-разному, король чаш, будем называть по классике. Карта, которая говорит о ситуации помощи и поддержки, то есть взаимодействия с человеком водной стихии, рак, скорпион или рыбы. То есть поддержка, помощь, наставление, то есть вы можете опереться на какое-то содействие со стороны этого человека. Как в материальном аспекте, то есть поддержит, поможет, направит, так и для кого-то это, в принципе, помощь с трудоустройством, с реализацией, с становлением себя, открытие собственного пути, особенно если вы стремились начать работать на себя, открыть какое-то дело, то у вас здесь все будет получаться. Если мы посмотрим ситуацию для тех, кто у нас в статусе соискателя. Король воздуха. Король, давайте так. Король мечей, чтобы было вам понятно. Аркан, который здесь указывает по ситуации на проверки, на собеседование, на аналитику. То есть, вы знаете, как срез ваших знаний, вашего профессионализма. Но у вас здесь все по силам. Еще у кого-то, особенно если вы хотели себя реализовать, свой потенциал в силовых структурах,
то здесь действительно вы можете не только очень удачно трудоустроиться, но и перспективы повышения карьерного роста. У некоторых, я не могу сказать за всех, но вот связка этих арканов может говорить о военном деле, военных начинаниях, у кого-то о мобилизации. Ну, сейчас я проверю, есть ли здесь такая ситуация. Ну, по аркану звезда, то есть вопросы служения. Да, может быть такая ситуация, что кого-то здесь могут мобилизовать. То есть, как следствие, для вас это будет вопрос службы. И если вы у нас наемный сотрудник, то аркан башня в связке с силой, что могу сказать? Это как преодолеть крушение, предотвратить какую-то ситуацию. То есть вы понимаете, что может идти вопрос сокращения, что может идти ситуация, когда ситуация уже просто себя отживает. Поэтому вы целенаправленно можете для себя уже искать вопросы нового трудоустройства. Потому что башня у нас, это всегда потеря работы. В лучшем для вас случае, допустим, может быть период отпуска либо личного, когда вы просто не работаете, восстанавливаете силы. Но во всех остальных моментах это, конечно же, как уходить, это получать расчет, это завершение деятельности на текущем месте. Если же у вас свой собственный бизнес, то сила и, в данном случае это, знаете, как колесо хаоса или штормовое колесо, мы называем его колесо фортуны, то вас, знаете, как здесь захватит какая-то неизвестность, неизведанность. Нужно будет очень быстро адаптироваться к обстоятельствам, приложить к этому немало сил, усилий. И посмотрите действительно, какое количество старших арканов. Но, тем не менее, карты вам сулят успех. Особенно вот сила и башня, если вы работаете в силовых структурах, в закрытых каких-то организациях, в органах административной законодательной власти, каким-то образом с этим связаны, у вас есть бизнес с этими структурами, то вы здесь будете просто в шоколаде, потому что по этим арканам у вас здесь просто невероятные перспективы. Если будем рассматривать финансовую сторону вопроса, как мы видим, у нас здесь падает паж камней, либо паж пентаклей. Новый опыт, новые возможности. Деньги здесь поступают, они поступают стабильно. Может быть, не в тех объемах, на которые вы рассчитывали, но тем не менее стабильность превыше всего. Плюс здесь еще как вкладываться, инвестировать в какие-то новые проекты, новые начинания. Поэтому переживать вам здесь смысла нет. Все у вас здесь, знаете, как я говорю, идет своим чередом. Кто-то также может здесь вкладываться в свое обучение, в свое развитие, либо в обучение ваших детей. То есть ресурсы будут еще затрачены на это. И если смотреть здесь вопросы здоровья, у вас ложится... Так. Сейчас. Тройка чаш. Обратите внимание, видите, здесь девушки хоть и танцуют, водят хороводы, но такая вот как толика, налет эмоциональной грусти, эмоциональной стагнации. То есть вы здесь можете быть слишком сентиментальны, роднимы, плаксивы. Я не могу назвать это депрессивным состоянием или апатичным, нет, это не так. Но это, знаете, как очень много эмоциональных переживаний, очень много эмоциональных встрясок. Сложно здесь будет в этом плане с собой совладать. Поэтому пытаемся контролировать психоэмоциональное состояние, чтобы быть в ресурсе. И если смотреть вопросы личной жизни, здесь ложится туз чаш. Карта, которая у нас указывает на ситуацию необходимости дарить кому-то свою любовь, внимание, опеку, заботу. Когда эмоции у вас здесь будут просто через край. Мы посмотрим, как отразится эта ситуация для каждого из вас. Итак, для тех, кто у нас свободен. Для тех, кто свободен, здесь падает аркан Солнца. Знаете, как после самой темной ночи наступает рассвет. Но здесь еще, помимо всего прочего, идет вопрос заката. То есть это ситуация, когда вы уже отчаялись и ничего не видите, и кажется, что все, жизнь кончила, но судьба вам преподносит сюрпризы. Потому что в какое-то, говорю, в темное время встретить свою любовь, свои эмоции, либо встретить человека при каких-то неожиданных обстоятельствах. Причем вам здесь оказывают эмоциональную помощь и поддержку. Если вы у нас в любовных треугольниках, то карта Луны указывает здесь, во-первых, может быть вопрос неожиданного, незапланированного зачатия. Это первое. Второе. Это сильно прикипеть эмоционально к любовнику или к любовнице. Но здесь слишком много неясностей. И опять же, знаете, как вам сказать,
Предупрежден, значит вооружен. Лучше перепроверить, потому что иногда связка этих арканов может указывать на ментальное воздействие на вас, на ваше психоэмоциональное состояние. На кого-то здесь могут быть сделаны воздействия, то есть элементарно привороты, либо какие-то сексуальные привязки. Поэтому вы по связке этих карт можете постоянно быть фактически одержимы человеком. Туз чаш и луна – это очень сильная эмоциональная привязанность. Фактически, когда без человека вы не можете ни есть, ни спать, ни дышать, ничего. Если смотреть ситуацию для тех, кто у нас в стабильных связях, у нас здесь 4 воды, 4 дождя. Карта, которая указывает о ситуации некого отчаяния. Почему? Можете находиться здесь на расстоянии. Плюс карты показывают, что идет какая-то ситуация непонимания, отрешения друг от друга. Когда, казалось бы, нужна любовь, эмоции, забота, опека, но, увы, этого здесь не ощущаете. Видите холодность и момент ожидания. Вот, ждать. Поэтому у многих может отыграться именно в таком ключе. И рекомендация вам, здесь у нас ложится рыцарь воздуха, либо он же рыцарь мечей, карта, которая указывает на резкость. Резкость в чем? Это, знаете, быть здесь и сейчас. Это уметь собраться в нужное время, в нужную минуту. Собраться в первую очередь эмоционально и ментально. Это не затягивать решение каких-то вопросов, каких-либо действий. Здесь, знаете, всегда держать руку на пульсе, быть начеку. В первую очередь, конечно же, это касается вопросов оформления документов, вопросов с органами административной и законодательной власти. Если это касается вопросов мобилизации, то здесь карта говорит о том, что... Вот я сейчас дотяну. Видите, туз пентаклей. Туз ко мне, туз пентаклей. Я не знаю, насколько это возможно, но вам рекомендовано здесь откупиться. Вам нельзя идти в силовые структуры, и вам нельзя участвовать в боевых действиях, иначе это, к сожалению, может обернуться против вас. Поэтому карты указывают на ситуацию, знаете, как озарение, поиска какого-то иного пути, выхода из этой ситуации. Пусть посредством откупа, пусть посредством денежных каких-то трат, но так, чтобы для вас эта ситуация была в плюс, а не в минус. И посмотрим с вами на неожиданности этого периода. Что у вас здесь? Мужчина, клевер, карта тучи. И дно у нас медведь. Но медведь это как раз у нас есть чиновники, представители силовых структур, органов власти, политики, просто какие-то значимые лица. Потому что если мы посмотрим с вами, вот видите, в этой колоде есть две карты мужчина. Вот эта карта джентльмена с лентой наперевес, она указывает как раз на какое-то госслужащее лицо, то есть на какого-то начальника, на какого-то чиновника. Клевер тучи, то есть это как решить эти проблемы через чиновника, то есть получить справку, получить документы, восстановление документов, решение вашего вопроса, то есть получить какое-то содействие. К сожалению, самим вам в этой ситуации справиться будет крайне тяжело, нелегко. Поэтому помощь со стороны будет крайне необходима. Вот такой у вас месяц, очень значимый. Тут, как я говорю, старший аркан старшим арканом погоняет. Да? Ну вот наша задача, весь этот хаос превратить в стабильность. Поэтому мы с вами будем закрывать арканы следующим образом. Мы сделаем так, чтобы этот хаос вам принес только положительные перемены, положительные изменения, эмоции и стабильность. Стабильность и эмоциональную, и душевную, и духовную, и финансовую. Пусть именно в вашей жизни так и будет. Я вам желаю это искренне, от всей души. От вас, конечно же, по прошествию периода буду ждать обратной связи, как отыграется этот расклад и эта информация. Я вас благодарю за просмотр. С вами не прощаюсь. До новых встреч.